вроде неплохой. Дотащить только. Ой, сука! Ты не говори, сачок потом или что? Блять, нахрапом хуярит. Видишь, он слабенько берет. Жалко. Не тот раз двух. Надо, да, надо было его сачок заводить. Конечно. Хороший был. На подъеме оборвался. Нормальный. Да? На что взял? Ну вот это фирменная. Фирменная. Я не знаю, с оттенком она нет, мне надо посмотреть. Да она по-любому с оттенком. Ну, вон он, видишь, рвет, смотри как. Ага. Начал бить где-то. Да, поднял бы и все, я бы он ушел. За уж берется, Андрей. Видишь? Вот его дерни и оторвется. Совсем чуть-чуть. Эу. Так я тебя сначала оглаушу, блин. Проще с тобой. Тихо, тихо, тихо. Не калечься. Я тебя отпускать же буду. Домой сейчас побежишь. Пацанчик. Блин, у меня тоже хороший там. Не, зря засунул его. Блин. На простую фирменную. Я думал, с сиренькой сработало.
5 средняя. С чем она, с каким послоем посмотреть? Тихо. Все, отпустим тебя для начала. Для начала домой беги. Теперь посмотрим. У меня вверху сопля. У меня вверху сопля. Непонятно, с Брауном, по-моему. Не буду снимать. Проверю потом дома через лупу. Вот на тирольку, на нижнюю, блядь, вверху сопля, нахуй. А у меня на тирольку в основном, на среднюю. Тоже фирменная стоит. Нижняя вот та, которую я тебе показывал. Ну, которую ты говоришь не мотал, оказалось мотал. На нее тоже хорошего тогда взял. Приготовить? По течению так идет. Вообще убежал. На нижнюю брал. Большой обычно не бьет. Он как давит, блин. Если удары, то не сильные такие. Ну, редкие. А мелкий может дробить так, что, блин. Нет. Кобыла пошла поперек борозды. Ей до пизды, и мне до пизды. Блин, не ветер, вообще бы сегодня зашибись. Ну, да хотя бы западный дул бы. Да, хотя бы в морду дул. Заебись было бы. Такой ряби бы не было, струйки видно было. Да, вот сейчас скидаешь слепую, не видно никуда, куда и чё. Да, где он, большие.
Да ну и большие-то непонятно. Ну так груз-то я поднял больше, чем надо, на метр. На два даже метра, наверное. На полтора метра, чем обычно опускаю, когда тихая погода. На изоленту уже поменять. Ох, нифига он дерганул. Приготовься, Чак. Да хуя выкрутил, бля. Ну, соплю. Такого, наверное. Юнга. Юнга, товарищ. Ну, народ он на палубе. Коптятся стоят. Не, нормально. Подниматься будем? Давай. А нет. Ага. За шею его забагрил. Вот он так и забился. Где он там? Я его не вижу. С красным мясом должен быть.
сам. Ты его не поднял без очка. Короче, фирменная рулит. Куприян. А что-то без народа он идет. Я его в этом году и не видел ни разу, Куприяна. Задом только сегодня не плыли, блин. Крутит ее как хочет. Какие-то поклевки, вот ни хрен поймешь. Такое ощущение, как об камень. Бу... Ну, этот нормальный. Тихо. Маленький, наверное, будет. Тихо, тихо.
Блин, вот ты сам себя раздираешь. Тебе жить потом с этим разорванным губом. Конечно, хули. Живи и радуйся. Еще б немножко и губу бы оторвался. Рыбу фиг увидишь так. А сверху же черная. Если только повернется брюшком. Что там? Пограничник. О, у тебя там пацанчик освободился. Блин, уже маленьких на подсачек берем. До чего нас напугали. Сейчас померим. Пограничник. Аккурат. Ладно, хоть так. А то бы взял подсачек и отпустил. До чего нас жизнь довела. Пограничников и то подсачек. Где он там? Ну, хороший. О, подсачек. Сука. Рук маленький. Маленький. Не надо. Выпрыгнул аж. Не, нормально. А что-то выпрыгнул, показалось. Маленький. На соплю хапнул. Он что-то кверху пошел как-то. Аж выпрыгнул из воды. Опять сопля. Погранец.
Ну и честь, видишь, какая тебе. Пацачек тебя. Так, а тебя померить надо, тут ты, может, и не погранец ни хрена. Сейчас померю, бля. Ну, сопля разработалась. И мелкий на нее тоже. Победа. Так, давай. Я поклевка на кирольку. У меня мелочь. У тебя тоже. Ты их сушишь, что ли? Ну, не сухнул, так-то в этом. В коробке? Ну. Я вытаскиваю с коробки. Ну, коробку открываю, ставлю после рыбалки. Я вот домой приезжаю, они мокрые, блин, реально мокрые. Они пропитываются этой водой. Я их на ночь ставлю, коробки открытыми. Так они вид не теряют, сопли. А так и крючки сгниют на. Они тебя вид теряют, скорее всего, еще из-за этого. В коробке же прижатые там. Не в коробке. В целлофане. В целлофане, тем более там парниковый эффект. Вон они, курицы сидят, блин.